маленьких рыбок съела. Сейчас покажу вам. Угу. Вот их осталось 4. Вот. Вот маленькие рыбки. Рыбки, да. Откуда? Да пофиг. Откуда так откуда? Где очки? Они на мне были. Капец. Все? 2 остались. Откуда? Как всегда. Угу. Когда я кашляю, они появляются. Когда я чихаю, они убираются. Кашляю, они убираются. Если я чихну, сейчас их не будет. А нету. Сейчас, когда чихну, они сейчас будут. То есть не чихну, а кашну. И они. Угу. Пец. Что же мне еще? Чем мне поделать? Мне так скучно. Угу. Рисовать неохота, ничего неохота. Ага. А на мне сейчас другие будут? Я ничего не поняла. Ну ладно. Когда я буду чесать это, другие очки появятся. Ай. Они светятся. Они только слетают. Прикольные. И сейчас, когда буду чесать, они исчезнут. Смотрите. Они исчезли. Угу. Сейчас опять появится. Ты что, у меня всегда кожа чешется и чешется. Они разными цветами свечутся. Смотрите, как прикольно, да и прикольно. Угу. Красиво и круто. Угу. Да ё-моё, лоб чуть чешется. Где они? Господи, они такие были красивые, крутые. Сейчас их нету. Сейчас другие появятся очки. Когда я буду нос чесать. Другие очки. Прикольные, красивые. Они делись опять. Вот они опять. Сейчас, короче, буду скоро видео заканчивать, ребята. И этого хватит. Всем пока.